вечора, доброго, ми в прямому ефірі на телеканалі Соціальна Країна та також ви можете нас бачити на Чорноморській телерадіокомпанії в студії Катерина Некреча, і будемо говорити сьогодні з депутатом Київради Анатолієм Велімовським. Власне, про вітаю вас, пане Анатолій. про… В сферу ЖКГ, взагалі, що відбувається в Києві сьогодні. Ну, власне, ви є членом постійної комісії з питань ЖКГ. Так, минулого тижня з'явилася інформація. Столична влада ще раз нагадала про те, що кияни мають сплачувати за повірки квартирних лічильників води. І до 1 червня ця перевірка і заміна має відбутися. Але тут є все ж таки запитання: хто це це має? Платити, от тому, що є все ж таки думки про те, і до слова, і секретарки Євради Олексій Резніков ну, каже про те, що кияни не мають за це заплатити. Але вже є кількість киян, які пройшли цю перевірку і її навіть в принципі заплатили. От інформація для глядачів, щоб ну, я думаю, що кияни, хто зіткнувся з цим, ті знають. Хто не знає, повірка водоміра коштує від 43 до 120 гривень. Ну і таким чином 85 тисяч лічильників обійшлися. Мешканцям Столиці щонайменше у 3-6 мільйона гривень. Ну, власне, це якщо рахувати о, цю повірку 43 гривні. Ну, о, власне, розкажіть, що відбувається, що робити киянам сьогодні і кого слухати. Доброго дня, Катерина, доброго дня, шановні глядачі. Е, Російською, не заперечуєте, да, так? Так, так та, будь, будь ласка. Тим більше Черморка, моя моя, моя улюблена канал. Часто його бачив, коли був Криму. Е, Смотрите, ситуация на самом деле очень простая и в то же время достаточно сложная, запутанная. Согласно законодательству Украины, в частности закону о метрологии и метрологической деятельности, проверка всех абсолютно, проверка всех абсолютно облики, ну, облики учета, этих самых предметов учета, то есть для счетчиков, должна происходить за счет поставщика услуг. В нашем случае это поставщики услуг являются ну, для киевлян. Это Киев Водоканал, это Киев Энерго, это Дарнецкая ТЭС, в зависимости, опять же, тепло, горячая вода, в зависимости от района города. И это Киев Газ, если у кого-то стоит газовый счетчик. Поэтому все проверка должна производиться, и это стопроцентное мнение юристов, депутатов, в данной ситуации, на которую вы ссылаетесь, выступать и как юрист, и как депутат, должна происходить исключительно за счет именно поставщиков услуг. Здесь в то же время существует такая проблема, как поставщиков услуг не за что делать этот, эту проверку счетчиков. В чем то нюансы? То, в них немае… Сейчас объясню. Может. Дело в том, что в рамках поставщиков услуг, которые являются монополистами, их деятельность полностью контролируется государством. Раньше существовала две комиссии по ЖКХ, специальная комиссия, которая контролировала сферу услуг в области коммунальных услуг ЖКХ и в сфере энергетики. Значит, наш любой монополист, прежде чем поставить тот или иной тариф для на население, он дает вот такую вот огромную бумагу, или там целая скипа бумаг, с разбивкой этого тарифа, на что идет у него этот тариф. То есть это затраты, например, газ затраты, заработная плата, амортизация и так далее и тому подобное. Так вот, раньше наши монополисты не вносили проверку счетчиков в, пересу, в стоимость тарифа. Поэтому юридически, исходя из того, что они отвечают перед государством, им не за что было делать эту проверку. Киевэнерго исправила ситуацию и с прошлым повышением цен на тепло и на горячую воду внесло в свой тариф проверку счетчиков. Поэтому по у нас этой проблемы сейчас нет. Киевэнерго в принципе за свой счет проверяет счетчики. Водоканал такого не сделал. Они подняли на 100 с лишним процентов, мы с этим боролись, боролись, ну не выбрали, называется, но на 100 с лишним процентов они подняли в холодную воду и водоведведение, но проверку счетчиков все в тариф не вписали. И получается действительно патовая ситуация, при которой монополист официально не может производить, потому что у него вообще водоканал, потому что у него нет стоимости проверки счетчиков, а киевляне заставляют это делать. Теперь один нюанс. Э -э наша позиция здесь, в данной ситуации, железная. Мы, опять же, с трудом ну, несколько боремся с Киевской городской администрацией, которая периодически выставляет там, 1 января, 1 апреля, теперь 1 июля. Э, наша позиция такая. Мы не имеем права и ни монополисты, ни киевская власть заставлять киевлян проверять счетчики за свой счет. Никаких ограничений по срокам. Ничего подобного мы не имеем права делать. В соответствии с законодательством, если каким-то образом монополист начнет заявить о том, что у вас старые счетчики, они непроверенные, и заставит, э, попытается платежи э, проводить э, ну, по, э, не по кубометрам, а по квадратуре квартир, по квадратным метрам квартир, там, ну, по тем же mm -hmm. условиям, там, где нет счетчиков. Я рекомендую киевлянам просто-напросто подавать в суд. 99,99% ,99 что эти суды будут выигрываться вот так, щелчком пальцев. Сучас у нас все таки поднімає дія, все таки є напряг соціальний і Олексія. Є... Але це це Анатолій, вибачте, це згадали Олексія Кучеренко, який в нашій студії був. Ми про це говорили. Він також говорив, що дійсно структура, яка надає послуги, вона а, має ну і ти їм платиш так за це. Тобто вона має вже ці послуги надавати. ти не маєш потім платити ще за якісь перевірки, перевстановлення, чи ще щось. Але от ви кажете, і він також казав про суди, насправді і казав про те, що треба там можливо об'єднуватися і ледь не сам він буде там. Приклад подавати. Але все ж таки ми розуміємо, що більшість більшість частина громадян, киян, в тому числі, немає ні часу, ні грошей на те, щоб йти і подавати ці позови. А завтра закон зміниться якимось чином, бо ще щось зміниться. І Ну, там, ти не перевірив лічильника, до тебе прийдуть і тобі ще якісь штрафи а, випишуть за це. розумієте? тому тут треба. А, тобто ви як депутат, і я так розумію, що ваші колеги а, з удару також. І чи є там депутати ще в Києвраді, які все ж таки не згодні з вашою позицією, ви радите одне і кажете, що не мають кияни сплачувати. А от реальність, в принципі, така, що а, а вихід є в киян сьогодні? Є. Реальність така, що в даній ситуації депутат послідуваль. последовательно интересы горожан, как это банально, с одной <свистит> стороны, или пафосно звучит, но мы отстаиваем интересы горожан, мы не раз уже поднимали этот вопрос и на сессиях Киевсовета, и в запросах на различные органы власти. На предыдущей комиссии мы приняли решение, именно комиссия по ЖКХ энергетики приняла решение и протокольно отправила на Киевводоканал требования э прекратить давить на киевлян по поводу проверки счетчиков. И в случае непроверки счетчиков, э, все равно продолжать э, проводить оплаты и выставлять платежи, выставлять платежи в соответствии ну, с тем, что... Так же, как будто, если бы счетчик был проверен. До вас дослухалось? Э, дальше пока еще не все. Э, Но ну, с учетом того, что у нас ситуация такая, начинает... Круто походить на какой-то снежный ком, какой лавинообразно начинает двигаться. Мы э, на завтра проводим заседание, специальное собрание комиссии накануне сессии. Э, на нем мы вызвали представителей водоканала. Мы переговорим с ними. Найдем какие-то, будем пытаться найти какие-то механизмы. То есть, если ну, то есть водоканал, с учетом того, что значительная часть его акций принадлежит Киеву, то же время является коммерческой структурой. И она действует как коммерческая структура. Ее цель ну, – зарабатывать деньги, в принципе, с учетом того, что там город имеет свой процент. Но ну, это вот такое же дело. Но э, водоканал принадлежит городу. И мы, думаю, все-таки достаточно жестко поговорим с руководством водоканала. Если водоканал, руководство водоканала не собирается исполнять законодательство, а законодательство очень четко прописано, Чья это задача, проверка счетчиков, то мы будем тогда искать и просить мэра проводить какие-то кадровые изменения по водоканалу. Более того, на сегодня подготовлен уже проект постановления Киев Рады по поводу как раз о том, что ни в коем случае не требовать убрать эти сроки, не требовать с Киевлян, чтобы они сами проводили проверку и так далее и тому подобное. Это постановление есть. Я думаю, что мы завтра постараемся провести его на комиссии и внесем на сессию, которая в четверг. Но ну, будем пытаться внести на сессию, я такую формулировку изберу, как на веткла проект этого постановления, с тем, чтобы депутаты проголосовали за такое решение. Я уверен, что 61 голос сдали, точно под это найдется. Один нюанс, то, что мы говорили, как-то мы так немножко упустили. Что делать тем киевлянам, которые провели проверку за свой счет? Да? Вы называли там сумму, действительно, они такие впечатляют. Называются. Причем, я не знаю, где вы 65 взяли, обычно так 120 все-таки проверка счетчиков. Где-то <связано> туда она все-таки ближется. Мы сейчас мы очень четко хотим проверить с водоканалом. Мы хотим переговорить параллельно, опять же, в этом постановлении есть такой пункт, с национальной комиссией по контролю за за ЖКХ, за ценами на ЖКХ и энергетике, с тем, чтобы в тарифах водоканала того же изменить тарифы, вбить туда побирку лечильников, чтобы оно было, эти деньги были у водоканала с одной стороны, а с другой стороны, чтобы те деньги, которые уже затрачены киевлянами, соответственно на основании каких-то там чеков или чего-нибудь еще, то есть каких-то бумаг, которые выписаны, были бы возвращены киевлянам. Потому что кирилляне, это наша железная постановка, не должны платить за проверку счетчиков. Задача нашего потребителя, если он хочет перейти с квадратных метров на реальный объем воды, купить этот счетчик, вызвать людей, чтобы они его установили, опломбировали и все. У него после этого не должна болеть голова. Прошло 3 или 4 года, как требует законодательство по метрологии. Пришел к монополист, провел проверку счетчика. Если счетчик нормально показывает, этот счетчик остается. Если он не показывает, тогда он Монополист должен заменить счетчик за свой счет. Кивлянин один раз купил. Это проблема монополиста, что мой счетчик начал жил свой срок. Вот примерно такая ситуация. Mm uh -huh. Поэтому наша позиция здесь достаточно жесткая и в поддержку именно в пользу Киевля. А яку підтримку має ваша позиція в Київраді серед а, депутатів? Ще раз, я почти uh -huh. уверен, що 61 голос, якщо ми винесемо цей зал, як навіть клавно, то 61 голос буде, а, ну, я, чесно говоря, мені тяжело представити, що хто проголосує проти подібного рішення. Uh -huh. Ну, а куди, куди, до речі, можна звертатися як киянам, які зіткнулися з подібними проблемами? Чи, може, там якісь ще нюанси є? І готові з тим поділитися з депутатами Київради, чи є там а, якісь дні прийому, чи можливо телефони, куди звертатися чи сайти? Я думаю, що з того, що ми зайняли проблематикою, ми її доб'ємо да? і в, uh -huh. в будуть і прямі лінії. Я думаю, що як мінімум можна дзвонити на п'ятнадцять пятьдесят общий київський номер, з цією проблематикою, в тому числі, де да? дзвонку буде більше, то наша служба 1551 буде розуміти, що ця проблема дійсно волнує, uh -huh. вона волнує. Что касается, ну, например, ко мне приходят люди с моего округа, или там просто спрашивают, что нам делать? Я говорю, ничего, ждите, ждите, пока не будут решения, которые будут юридически выбраны, которые будут удовлетворять. Поэтому пока предлагаю подождать, не нервничать, никого не вызывать, никуда не бегать, не рвать на себе волосы. Я думаю, что каких-то катастрофических действий с водоканал не будут предпринимать, ни на какие новые платежки он переходить не будет, то есть на пересчет уже за квадратные метры. По площади. То есть я думаю, что ситуация каким-то образом, ну, в обозримой перспективе, 2-3 месяца, она исправится, но пока платить по тем счетчикам, которые есть. Угу. А, пан Анатолий, вот... З'явилася інформація про те, що от, комісія Київської міської ради з питань охорони здоров'я і соціальної політики рекомендує Київраді не припиняти гаряче постачання в літній період. Ну за це рішення було проголосовано під час засідання, і всі члени комісії одноголосно проголосували. Ми пам'ятаємо, минуле в минулому році так, літо і осінь, коли кияни насправді деякі по 3-4 місяці не мали гарячої води, так і от. Чи такі обіцянки? А чи справді це реально, щоб в, в, в цьому році ну, я не було з гарячою водою? Понимаете, проблема того года это была во многом проблема политическая. То есть даже не во многом, на 99% это вопрос был политический. В тот момент мы понимали, что нашего газа, ну то есть по идее у нас ЖКХ живет за счет своего газа, собственного производства. Да? Но э, мы имели ситуацию, при которой у нас добывалось что-то порядка 16 миллиардов кубов, а ЖКХ э, по стране потребляла порядка 20 миллиардов, то есть своего газа нам не хватало. Э, в тот момент мы имели ситуацию, при которой вполне возможно было полное перекрытие газа и поставок газа со стороны Российской Федерации. И э, кто-то принял политическое решение о том, что давайте экономить. Вот сейчас, летом, с тем, чтобы пережить зиму. Э, Я скажу так, я не впевнений, що то рішення було правильно. А кто та? Це хіба не міський голова та, ні, кличко, то, хіба ні? Тому ні, що він може не лобіював, але пояснював, чому так скільки буде зекономино, і... а нічого не вийшло. Я скажу так, попросився на уровні кабінету міністрів. Угу. Більше того, можу сказати, що ми не раз писали на комісії по ЖКХ. по этому вопросу писали, обращались к министру. Я знаю, что и киевский мисковый глава, и первый заступник мискового главы, фон Никонов, они неоднократно встречали на уровне Министерства энергетики, Министерства инфраструктуры, вице-премьеров, пытаясь объяснить, ну, скажем, не совсем правильность этой позиции. Да. По нашим расчетам, экономия газа при то есть, была рабочая группа при «Киевэнерго», которая занималась, мы занимались и тарифами, и в том числе этим вопросом. Я входил в состав этой рабочей группы. По нашим расчетам, это элементарно, мы просто брали график потребления газа «Киевэнерго» за предыдущие годы, ну и сравнивали, сколько там, например, июль, август, сентябрь в общегодовом объеме. Так вот, то, что киевляне оказались без воды в июле, в августе, в сентябре, вот эти три месяца мы сэкономили, если не ошибаюсь, три или четыре дня отопления в зимний период. Всего. То есть цифры абсолютно не катастрофические. Мы в тот момент находились в очень сложной положении, потому что, я скажу, нам очень сильно повезло этой зимой, поскольку основной удар у нас мог произойти даже не на то, что у нас в какой-то момент зимой бы закончился, ну, было бы мало газа, да, и мы бы вынуждены были бы снизить тепло в квартирах. Ну, в конце концов, люди бы поняли что случилось такую ситуацию. А мы столкнулись бы с тем, что огромное количество вот этих всевозможных бойлеров э, приборов э, обогрева, которые было накуплены как раз вот в этот летний период, пока не было воды. Тогда паника просто была. Тогда была паника, паника. бойлера невозможно было да, купить, так. стоимость бойлера поднималась в два раза по сравнению с его обычной стоимостью за две недели народ заказывал. Э, так вот э, огромное количество этих электроприборов приведет к тому, что наши сети не выдержат, внутри дымовые сети. И нам крайне повезло, что мы все-таки смогли некоторые деньги найти, где у нас совсем были плохие внутри. Домовой сети, где-то их поправить, где-то даже заменить. Вот это все это в прошлую осень прошло. Поэтому мы в этом году оказались без, ну, этой зимой оказались без э, горелой проводки в домах. Угу. Это действительно повезло. Э, поэтому э, позиция киевской власти всегда была и остается в том, что киевляне должны постучать максимум услуг, которые им могут оказывать потребители. Этих услуг. Поэтому мы сделаем все для того, чтобы если бы не полностью убрать вот этот период, когда Киев сидел исторически, да, две недели, да, без горячей воды, она отличалась по районам для профилактики каких-то этих самых тепломораж. Ну, опять же, для меня вопрос: насколько надо, эта профилактика или нет, но опять же убираем эту проблему. Но э, мы сделаем все, чтобы этот период не затягивался. И, ну, скажем, экономия газа, как... Uh -huh. Довод, данная ситуация вообще не работает. Uh -huh. Цифры. 3. Ну, це на практиці вже було видно. Так а, я нагадаю нашим наші що ми а, говоримо з Антолієм Волімовським, депутатом Київради, І, і власне вони пояснили про те, що ми почали з лічильників на воду. їх зміна це має бути безкоштовно для киян. Якщо тобто зараз треба зробити стоп-паузу, зачекати на рішення Київради, тому що депутати над цим працюють, і рішення має бути в на користь киян. Власне, так. за вашою думкою. До реформ ну власне а, наприкінці лютого Київрада прийняла рішення про створення а, такої контрольної комісії з питань контролю за, за цільовим та ефективним використанням бюджетних коштів, що виділяються на модернізацію ЖКГ. Ну от власне. А, Розкажіть, що це за комісія? Вже в принципі є якийсь час, якийсь час там кілька днів буквально, так. Вона працює там, можливо, тиждень з чимось, але чи є чи можливо входити до тієї комісії? І Які дійсно задачі, чи є результати? Знаете, я не вхожу в комиссию по ЖКХ, ой, в комиссию эту по контролю по за По контролю, коштами. так, целевое використання. Э, Наскільки ну, я кошту. понимаю, эта комиссия при Киевском міському голове этой администрация занимается, это не Рада. Потому что все эти средства выходят именно через Киевраду. Э, понимаете, наши предыдущие, э, то есть, модно, да? Неужели вы будете говорить про наши, мы когда произошли в Киевраду и начали изучать всевозможные КПшки, которые были, коммунальные предприятия, которые были созданы, э, то, честно говоря, у меня волосы зашевелились. То есть это сотни предприятий, э, с цель которых была, деньги из бюджета выделялись на них, а они потом же искали каких-то подрядчиков, находили их, не находили. Ну, по целому ряду я иногда так достаточно... Э, Жестко позволяю себе высказывать в комиссиях, ну, например, по целому ряду предприятий, не хочу это на экране да, назвать эти предприятия, но я же говорю, ну вот, ребят, ну это вы создали механизм по одному в обла. Ну Зачем вы? Вот сидите нам рассказывать о том, говорит, о ремонтах? Могу сказать следующее. Вот она такая КПшка на прошлый год на нее было по документам выделено, должно было выделено около 100 миллионов гривен плюс-минус, что не имеет смысла. Реально они приходили 30 миллионов гривен, и все это шло на подготовку города к зиме. Подготовку города к зиме, на самом деле, это прячется капремонты. Крыши, там, подъезды, стекла, окна и так далее и тому подобное. Вот эта вот КПшка у нас смогла 30 миллионов каким-то образом оприходовать, остальные просто физически не смогла оприходовать, потому что не было подрядчика у нее. Она приходила 30 миллионов, при этом, когда она занималась ремонтом кровель, то представители ЖЭКов на крыше не пускались. То есть можно представить себе уровень ремонта этих кровель. Я не говорю, что это везде. В некоторых местах действительно сделано хорошо. Да? Я знаю некоторые дома. Но, э, скажем, механизмы э, дерибана бюджетных средств э, исторически таковы что нам надо придется еще очень длительное время пытаться вот убрать этих посредников. То есть они есть, были запущены, как вы сказали, попередниками, и они еще работают? Э, к сожалению, да. Ну, то есть, вы понимаете, опять же, нельзя вот так щелчком палки, убрать коррупцию. Мы понимаем, что люди сидят на деньгах, на легких деньгах. Им не особо делать нечего. Прокладка. Сюда поступили. Кто заинтересован в том? Есть определенные -то, лобби. знаете, есть лобби? Тут еще Конечно. Ну, то есть есть... Ева. Ну, понимаете, наш понимать, что люди разные. Да? Если мы можем, например, контролировать, и я понимаю, что люди, те, которые пришли, ну, которые вокруг Виталия Кличко там, замы, это люди, которые, ну, реально ставят. То есть у них, ну, как правило, ну, там, скажем, достаточно обеспеченные люди сами по себе. И для них это этап, вот, э, вход в Киев это этап их политической какой-то, даже не политической, а жизненной судьбы, да, уход из экономики, например, в политику, то есть серьезные бизнесмены, которые вошли в политику, да, им интересно это дело, у них нету задачи там, заработать денег, да. то где-то на среднем уровне, более низком, где сидят какие-то люди, какие-то чиновники, которые привыкли вот играть таким образом, то ну, так просто не получится. То есть, да, поэтому и создана эта комиссия, поэтому и будет отслеживаться ситуация. Мы пошли немножко тоже другим путем. Опять же, чтобы мы понимали, что то, чтобы у нас не было тоже обвинений какие-то коррупционных деятельности, но есть определенные средства, которые выделяются на капитальный ремонт там, в Да? Я четко поставил вопросы, когда мы делили эти, эти средства, то есть у нас там по полтора миллиона там, Около трех миллионов идет, часть за от районного бюджета, часть за городского бюджета, идет на какие-то капитальные ремонты в округах. Я четко поставил вопрос, ребята, две-три конторы, которые готовы быть подрядчиками, я на них смотрю, и я получаю, даю добро на подписание договоров с теми или иным предприятием. Ребята, никто отмывать не будет, у меня выборы в октябре. Вот когда мажоритарщик будет отвечать перед своими избирателями о том, что ребята, вот я сделал ремонты в школах, я лично, я сделал это за бюджетный счет, это не мои деньги. Но я сделал за бюджетный счет, но я позволил, чтобы эти деньги не укрались. И чтобы действительно, необходимо, поменяли крышу, где надо сделали фасад школы и так далее и тому подобное. Вот, э, вот, этот механизм каким-то образом позволяет вот, убрать вот этих людей, которые заинтересованы не в том, чтобы дать результат, чтобы провести этот капремонт, а для того, чтобы можно максимально списать эти деньги. И я понимаю настроение мажоритарщиков у нас вот, по Днепровскому району, то что я говорю, мажоритарщик из Днепровского района. Мы общаемся постоянно, я абсолютно уверен, что там все деньги до копейки пойдут именно на ремонты на реальные, а не на карманные. Вот может быть такой путь, вот именно подключение мажоритарщиков. Но опять же, конечно, необходим контроль. Жесточайший контроль за использованием сырьевых средств. То есть тот вариант, когда кроется кровля, а никто не может зайти на эту кровлю и посмотреть, сколько там кладется этих листов рубероида. Один или три, как положено, три. А на самом деле кладется один и очень слабенький. да, И, на самом деле просто, ну так извините. За вашими а, подрахунками, возможно, оценками, сколько времени нужно Ну, І такої роботи і, і комісії в тому числі, щоб позбавитися, щоб Київ позбавився цих схем, цих людей, які живляться за рахунок киян, фактично. Це рік, це два роки, скільки? Е, опять же, ситуація пам'ятала корінним образом. Я просто сталкивался, ну, как общественный активист, то время был, который боролся с теми или иными застройками, да, опять же, там, поблизости от меня, я сталкивался с тем, как работала так Киеврада и как работает сейчас Киеврада. Э -э нас нам обвиняют, что там мы принимаем какие-то земельные решения, но в соответствии с законодательством, в соответствии, то есть мы обязаны принимать эти земельные решения, мы должны сдавать ее аренду, мы должны ее продавать тем людям, у кого стоит дом на этой земле, а он не может выкупить. Так вот, в системе э Черновецких э -э ни одно решение Киеврады, которое не было проплачено, в зал не выносилось. То есть все решения на уровне того, что даже просто какая-то бабушка или ну, какая-то семья хочет приватизировать землю под домом, да, э, все равно необходимо было занести как минимум там, 5 тысяч долларов, 10 тысяч долларов, такие суммы. Э, сейчас э, Тут я не могу сказать, что не существует у нас лоббистских решений вообще. А в часы Попова и такие Поповаж так было? А, Понимаете, проблема в том, что Киев Рада Кевы Київ... Попов Попова. Я не готов, например, да, говорить по тому, как администрация работала. То есть, я знаю, что там по ремонтам, да. Пане Горега, секретаря. Ну, что касается ну, как Киев Рады, то схема там была вообще железная, абсолютно. Деньги занесены и нас ничего не волнует. А зараз что? Можно в рощих всех. У нас я не исключаю, что у нас есть лоббистские решения, да, в Киев Раде. Ну, то есть, мы понимаем, что есть интересы тех или. людей но если мы тогда понимаем что сто процентов это было лобистские решение это было занесение то сейчас ну может быть там иногда на одной сессии я могу понимать что это одно-два решения на какой-то сессии они такие ну, скользковатые да но вариант что например я там прихожу там в земельной комиссии господину прокопил владимир Владимировичу, который лично уважаю очень ценю и говорю володя нет вот пробей мне решение это что сумасшедший? Мне смешает, и пресса смешает, и общественники смешают. Поэтому система контроля, с одной стороны, с одной стороны, и опять же и средств массовой информации и общественных институтов, и общественных активистов сейчас настолько мощна, что э, никто сейчас не, при, не возьмет на себя принятие каких-то действительно спорных решений. То есть у меня сейчас возникает ситуация, когда на земельной комиссии кто-то говорит, вот что-то мне вот это предложение не нравится, там что-то не так оно, запашок у него какой-то, просто она снимается с земельной комиссии, То есть оно даже сессии не доходит. Булі ситуації, коли проходили, ми знімали на сесії такі ніколи. Питання. Некоторі, звісно, питання, проходили, але якщо, ну, не за щоб всім железно, що Да? До повного очищення від корупції, від цих схем, що менше року на це піде, ви кажете, про те, що система вже змінилася там до коріння? Ну, не система, можливо, так, але підходи, що бояться вже і депутати, так, і секретарі комісії робити якісь неправомірні рішення. Понимаєте, сведение коррупции на ноль такого не существует ни в одной стране мира. То есть в той или иной форме коррупция есть везде. То есть есть заказы армии в Соединенных Штатах Америки, которые лоббируются теми или иными компаниями и так далее, и тому подобное. Я так образно, да? Поэтому, как говорил наш мэр, я сделаю так, чтобы терпимость коррупции была сведена к нулю чтобы мы не воспринимали коррупцию как таковую. Но все равно какие-то схемы будут. Будет какая-то схема лоббизма, будет какая-то... Но опять же, понимаете, когда это будет минимум, когда это будет 1%, то... дай Бог нам такого дожить, дожить. Но опять же, я абсолютно уверен, что большинство депутатов Киеврада на сегодня абсолютно разумные люди. Они не реют все-таки... То есть нету такого ощущения, что люди пришли зарабатывать деньги есть ощущение, что, ну, не по всем коллегам, да, но 90% случаев, что это люди, которые, ну, ему интересно заниматься политикой, он болеет этим, он встречается с людьми, он там пытается каким-то образом помочь на округе и так далее и тому подобное. 90% моих коллег где-то вот настроены, заточены вот именно под это. Угу. Поэтому если при этом люди еще могут зарабатывать деньги, ну а почему бы и нет? На самом деле у нас же депутат Киврада, это общественный человек, который живет на общественных началах, работает в Киевраде, и надо на чем-то зарабатывать. Да? Ну, у каждого там свой бизнес. И так далее, и так далее. То есть вы говорите про то, что депутаты, что значит, если есть возможность зарабатывать, что это значит? Эта фраза? Если решаются какие-то проблемы своих жителей, да, но при этом существуют какие-то структуры, как, за которые... То есть бизнес можно строить, да? То есть есть бизнес, а есть воровство. То, що було раніше, це було воробство. Якщо є можливість просунути свій бізнес, якщо є можливість просунути свій бізнес, цьому ні ущерб, ні бюджету, mm -hmm. ні горожанам, ні нічого, я не вижу в цьому нічого плохого. Mm -hmm. Зрозуміло, дякую вам за те, що нас завітали. Анатолій Валімовський, депутат Київради та член постійної комісії з питань ЖКГ в нашій студії, говорили про, ну, власне, про ситуацію в Києві, звісно, в столиці. Дякую нашим телеглядачам за те, що ви з нами не перемикайте.